И снова здравствуйте, опять у нас тема здоровья. Сегодня хочу дать универсальный ритуал от кашля. То есть, если вас долгое время мучит кашель и лекарства не помогают, можно провести такой ритуал. Нужно встать до зари, при первых лучах солнца, перекреститься и сказать такой заговор, глядя на солнышко. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Как заря красная не ойкает, не страдает, как она не гыкает, не чихает, крови она не проливает, слезы она не вытирает. Так, чтобы я, Божья раба Ирина, не ойкала, не стонала, не гыкала, не чихала. День по день, ночь по ночь слезы не проливала. Будьте, слова мои, крепки, будьте, дела мои, липки, во имя Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Будьте здоровы, мои дорогие.